К сожалению, этот матч нам полностью не удался, <laughs> начиная с пенальти, который, мне кажется, был достаточно спорным. И это, повтор в что мы действительно сыграли очень плохо, э, постоянно какие-то закидки, безмыслие, игра, которая не похожа на игру, которую мы в этом сезоне. Действительно, мы же знали, что Кантазаро играет достаточно плотно от защиты, контратаки, но непонятно, что случилось с командой. Будем разбираться, пытаемся исправить ситуацию дальше, все-таки это начало турнира. В принципе, все можно исправить. Главное, что мы эти дочеры уже увидели. Думаем, мы их исправим. В принципе, нам они забили в со стандарта, кроме третьего гола. Который, ну, понятно, мы уже пришли, пошли в атаку. В принципе, мы ожидали такую игру. В принципе, момент очень спорный, это действительно первый пенальт. Мне кажется, там пенальти не было. Защитный мяч подбросился к ну, боковой сделал отмашку центральной свистной. Посмотрим по В принципе, в этой игре было мало, очень мало момента. Как у нас, у нас, по-моему, вообще моментов не было за все. что очень удивительно для меня. А у соперника тоже моментов, кроме стандартного положения, не было. Видно, было сразу понятно, что будет решать какие-то стандартные положения, но, возможно, какие-то индивидуальные ошибки игроков. Похоже, что мы сделали больше, чем соперник. Соответственно, мы проиграли. Мы знаем эту команду как очень крепкого, хорошего соперника. У нас всегда с этой командой были очень такие трудные матчи. Голов вот это первый раз, когда было забито много голов, скажем, счет был крупный. И мы настраивались на этого соперника очень серьезно, понимали, что игра будет непростой, тем более... Так получилось, что мы оказались в лидерах. Это немного случайность, наверное, это какая-то неожиданность для многих. И мы хотели, может быть, как раз показать, что это не случайно, что вот, ну, мы эти первые два тура, которые сложились для нас успешным образом, продолжить эту приятную тенденцию у нас получилось. Вот настрой, настрой был самый, что ни на есть боевой, и мы довольны, что мы знали, что говорю, соперник такой гроза авторитетов, очень часто там, по предыдущим чемпионатам останавливал команд, которые рвались к чемпионству, к медалям. Мы довольны, что у нас получилось сыграть в свой футбол, показать хороший результат.